Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає телемарафон на Марс ТВ. І я її ведуча Вікторія Боровик. До нас студію завітав кандидат в депутати до Київської міської ради Віктор Леонідович Семенюк. Віктор Леонідович, будь ласка, розкажіть трішки про себе. Ну, народився я в е, Чернівцях на Буковині. Закінчив військове училище я в 79-му році. Служив на далекому сході в прикордонних військах. Потім два роки в Афганістані, після Афганістану вступив до Академії в Москві, закінчив академію і до цього часу, до 2004 року служив в прикордонних військах України. Після звільнення, вже майже 10 років, займаюся ветеранськими питаннями в Святошинському районі міста Києва, ну і в місті Київ взагалі. Я заступник голови правління. Святошинської спілки. Що це у вас за ордени на грудях? Ну, ордени називаються ордени-орден. Угу. Красного Червоної зірки. І медаль за відвагу, за бойові заслуги. Ну і наші, власне, прикордонні медалі за мужність в охороні державного кордону України і за відзнаку в охороні державного кордону Радянського Союзу. Чому ви вирішили піти в політику? Ну, власне, не я вирішив. Ситуація складається так, що у нас не я вирішую, є правління, є організація афганців. Ну і вони, так би мовити, запропонували мені. Можна я перейду на російську мову? Хочу пояснити. Все життя я служив практично зріле в армії, а там російська мова була, і мені доводиться, ласка, доводиться думати російською мовою, потім перекладати на українську. Тому я буде краще для глядачів. Русским я по-русски лучше, краще донести ті которую яку я. Так вот, значит, у нас еще первый раз это было полтора года назад, когда в Верховную Раду мне предложили пойти от афганцев Киева по 218 округу. Мы собрали собрание, люди сказали да, и, соответственно, мы пошли. Ну, в конце мы поддержали Арьева, который и выиграл у нас округ, и, соответственно, сейчас в Киев совет, соответственно. Сказали, давай тоже. Ну, я фактически и так занимаюсь этими вопросами, значит, э, э, социальными, афганскими вопросами. И поэтому, э, ну, ситуация как бы так обстоит, что вот три года назад мы штурмовали Верховный, Верховный Совет, да, когда 17 категорий собирались лишить э, самых необходимых социальных гарантий. И нам пришлось штурмовать, и отстояли мы этот вопрос, люди значит, остались теми крохами, которые еще остались от системы социальной защиты. Но и тогда я для себя, и мы все поняли, что все-таки лучше значит, отстаивать свои интересы парламентскими законными методами, нежели с дубинами там и так далее. вот Это дает больше возможностей, ну и в целом... Я как сторонник все-таки эволюционного пути развития, а не революционного. Революция всегда как бы, назад отталкивает общество и потом приходится по новой все обустраивать и так далее. Поэтому мы и решили, что нужно эти все интересы наших... Матерей погибших, наших инвалидов и других граждан, если там это мажоритарный округ, отстаивать парламентскими законными методами. Поэтому мы и решили все-таки, что ну, мы, мы должны там быть. Ну а предложили мне, я посчитал, что это высокое доверие, и от него угу. нельзя отказывать. Тем более, все равно мы этой работой. Займаємося каждый день. У нас 15 матері погибших, ну і так далі. А як ви заявляєте про себе? От як людям дізнатися про вас? Можливо, якась агітація, можливо, якесь спілкування з людьми. Як? Ну собственно сказати, що ми себе заявляємо. Людям как? треба якось дізнатися про вас, про те, що ви балотуєтесь до Київської міської ради. Ну, в общем-то, вот эта передача ваша, она угу. как бы тоже ну, <laughs> преследует да. эту цель, чтобы люди узнали, кто мы, афганцы, что мы не просто, значит, как на Майдане с дубинами и в атаку давай, а мы люди такие же, как и все остальные жители города-героя Киева. Нам не чужды те же... Нам присущи те же недостатки и те же, значит, устремления, которые присущи присущи другим людям. И у нас такие же дети. Мы хотим, чтобы они жили лучше, вот. И вот, ну, как мы еще о себе рассказываем, и люди видят, значит, это в районе мы занимаемся социальными вопросами, в школах бываем и так далее с детьми. Прийшовши до Влады, вы, э, что вы желаете и что вы хотите в первую очередь сделать? для народу, для Киева? Ну, выборы это такая своеобразная все-таки, значит, скажем так, явление такое своеобразное. Вот для себя лично я, после того, как, когда принимал решение согласиться идти на выборы, я вот три сформулировал таких задачи. Это первое, что я захотел узнать, можно ли победить на выборах без денег. Угу. Мы понимаем, так, что так, так. избирательный угу. процесс угу. ⁇ это очень такая да. финансовая... Э, у нас их нет. В да? этих денег, естественно, если бы мы пошли где-то под каких-то олигархов, как говорится, да, то мы получили деньги, но мы должны были потом эти деньги отрабатывать. Второе, что я хотел для себя, хочу уяснить, можно ли э, выиграть выборы без поддержки власти? То есть официальных? ну Сейчас тоже уже власть, да, mm -hmm. та, которая была вчера оппозиция, она тоже власть. Можно ли без них, потому что мы же не идем, мы партия ветеранов Афганистана, мы сами идем, да. У нас, на всякий случай, в Киеве 12 тысяч афганцев только, значит, участники боевых действий, а у нас же еще семьи есть, да. Вот, и третье, наверное, то, что я хотел себе доказать этим, что, значит, если люди проголосуют за нас, я хотел бы показать им, что депутат обычный, ну, в рады в том числе да может жить так как все люди жить в обычной двухкомнатной квартире с детьми mm -hmm. там с внуками вот ездить в общественном транспорте лечиться в тех же больницах где все значит э, так же как и все отдыхать у нас в украине да значит э, так же как и все люди подниматься как я на 14 этаж когда лифт не работает да когда воды нету горячей, холодной, вот тогда в метро ездить да вот тогда когда депутат так живет, он тогда чувствует, чем люди угу. живут. Да, так я вот хочу доказать, ну, может быть, на своем примере в частности, что депутат может быть депутатом и жить среди людей. Так как, как это в принципе, наверное, я так думаю, существует в развитых странах европейских, да. де прем'єр-міністр може в метро езїти, да, у Англії там іде і нічого зазорного в цьому не видить, ні на Мерседесі там і так далі. Тому я от хотів би це доказати і узнать, можна ли цего досяг без денег і показати людям, що депутат може бути простим, mm -hmm. а не обов'язково на Мерседесі там і так далі. З якими питаннями найчастіше до вас звертаються люди? От ви з нами спілкуєтесь, які питання найбільш їх хвилюють? Можливо, ви вже вирішили якісь питання їхні? Ну, обращаются люди безусловно мы решаем же вопросы в основном афганцев да у нас я уже говорил 15 mm -hmm. матерей жен погибших афганцев у нас уже порядка 100 инвалидов в районе вот есть э, из них те которые с ограниченными физическими возможностями да на работу такого никто особо-то никто не хочет брать да вот есть те афганцы которые ну ну, не совсем смогли адаптироваться в этой жизни. Да? Не все живут и зарабатывают столько, сколько могут. Вот, вот не просто афганцев защищать, а тех, которые помощи uh -huh. требуют. Так вот в этом как бы мы, ну, наверное, реализуем себя. Да? Я 10 лет назад уволился, я значит, полковник запаса. Да? У меня нормальная пенсия, да, но тем не менее я все равно работаю, но все равно человек должен где-то себя реализовывать. Да? Вот в этом я считаю, что ну, как бы сказать, это долг мой, да. Вот я живым приехал оттуда, а брат мой погиб. Вот, и я считаю, что вот матеря и жены тех, которые погибли, мы перед ними в долгу, потому что мы вернулись живые. Вот. поэтому мы вот таким образом мы себя реализуем и помогаем нашим братьям боевым. Скажите, пожалуйста, а вы поддерживали Майдан? Может, быть, вы как-то помогали? Ну, безусловно, значит, наш союз ветеранов Афганистана, значит, Украины определил свою позицию относительно, значит, Майдана сразу. И, значит, она была такая, скажем, ну, центристская больше, да. Мы не сторонники были, значит каких-то радикальных действий связанных с там с захватами и вы, я думаю, что ни вы ни никто из телезрителей mm -hmm. не может сказать, что афганцы значит штурмовали там захватили такое-то министерство, такое-то захватили и так далее. Вы можете видеть и вы видели, что мы стояли как правило между милицией и между митингующими. Mm -hmm. Люди имеют право высказывать точку, свою точку зрения и самым главным значит в этой ситуации было то, что из чего все началось с обычного митинга, да? Так, Молодежь так. вышла угу. и сказала свою точку зрения. Ну, наш бывший так называемый президент, он решил, что ему мнение значит знать нельзя людей, вот. И ну, то, как он все знают. Поэтому мы мы за против этого. Так не должно быть. Революция не должно быть. Это хуже, чем эволюционный путь развития. Но тем не менее. Мы заняли позицию, что мы на Майдане были, и я там был в том числе. Значит, и тогда, когда совсем уже мало оставалось на баррикадах, был. Вот. Но я не сторонник, конечно, таких экстремистских действий. Mm -hmm. вот. Безусловно, поэтому я считаю, что все вопросы нужно решать вот тут. Не, как, не так, как там, сейчас в Донбассе, да, после они уже пошли в квадрате к тому, что было на Майдане. Ну, нельзя это сравнивать вообще, но тем не менее, эволюция ⁇ это лучший путь. Сейчас там столько она развалят, настреляют и на, значит, на что мы потом долго будем это все восстанавливать, если... Вы думаете, будут честные выборы через 100% фальсификация? Значит, ну, я могу сказать, что никакая фальсификация в наших условиях не может помочь выиграть выборы. Ну, насколько я вот так понимаю... Значит, ну процентов 3-4 ну, можно сфальсифицировать. Но если люди сказали, что значит вот эта партия там, или этот кандидат должен быть, то вы же заметили, на парламентских выборах, когда большой разрыв, никто ни с кем не воевал, не воровал бюллетени, никто не штурмовал, ничего. Потому что ну видно, что я про ты проиграл. То я думаю, что фальсификация. В пределах, як говорят, статистичної погрешности. може бути. Ну, я не думаю, що сильно повлияє угу. на результати. Добре. А скажіть, політики багато чого обіцяють, як правило, ну, точніше, ті, які балотуються і намагаються прийти до влади, вони дуже багато чого обіцяють, але не завжди виконують те, що вони пообіцяли. Ви вважаєте ви людину слова? Так, да, я думаю, що. Ну не я думаю, угу. я себе не могу сказать, как я свое слово выполняю. Об этом могут говорить мои ну, товарищи, угу. братья, значит дети мои, да, семья моя. Вот, но мне кажется, что я по крайней мере стараюсь не давать тех обещаний, которые я не уверен, что я могу выполнить. Поэтому я не думаю, что кто-то может мне сказать, что я грубо говоря болтун. Якщо ви пройдете до в депутати до Київради, як ви будете контактувати зі своїми виборцями? Ну, для цього є, я вважаю, в наш вік комп'ютерний, в да? угу. наш вік комунікацій, достатньо, значить, средств. это и приемные да это сайты да это facebook там и другие ну не все же пользуются ну, так молодежь больше пользуется угу. электронными всякими средствами это быстро понятно и коммуникабельно да вот ну а так стационарные всякие <клес> встречи это что общественные приемные да это дела прежде всего, да, когда ты что-то сделал и потом позвал, сказал, смотрите, вот это я для вас сделал. И тогда люди будут тебя видеть, знать, и в следующий раз скажут, да, этот не просто на выборах пришел, повыступал, рассказал, что я заасфальтирую, построю, а потом пять лет его опять нету нигде, не видно, не слышно mm -hmm. и так далее. Это сплошь и рядом, конечно, такое встречается. Поэтому я думаю, что делами, вот, положительными делами можно только о себе заявить, и тогда люди скажу, что да, значит этот человек значит, доказал своими делами, что он чего-то стоит. На вашу думку, повернуть стабильность в стране, возможно, на сегодняшний день, возможно, после выборов? Стабильность, конечно, не то, что можно. Мы обязаны это сделать. Угу. Вот я как бы думаю, и Майдан, кстати, одна из задач. Вот первая была Юнковича а вторая коррупция да? угу. я считаю вот на сегодня что самой большой проблемой нашего общества нашей Украины является коррупция как вот. бороться знаю с, с коррупцией бюрократии очень много вопросов гласность гласность ну есть Европа мир придумали уже значит нормальный путь это гражданское общество называется, да, громадянское суспильство, mm -hmm. чтобы сделать, создать такие механизмы, чтобы люди могли влиять на точку, на, значит, тех, от кого они избрали. Да, в Европе там, да, часы не задекларировал там какие-то, да, министр, сразу в ставку. У нас такого даже пока мечтать ну, не, да, невозможно, это, да? это. но мы идем по этому пути. Мы идем по этому пути. Майдан это тоже форма гражданского общества, да. И если бы этот Майдан президент наш бывший услышал, сразу я всем рассказываю в России, кто вот в Фейсбуке там вообще в социальных сетях спрашивает, почему, что и чего, а я говорю, ну все было очень просто. После разгона Майдана снял министра, значит покаялся, посыпал голову пеплом, извинился. Сейчас бы Украина не знала, Крым был бы у нас. Донбасс был бы Донбассом и трудились бы дальше. Вот. Он бы, правда, воровал бы себе дальше и так далее, но тем не менее, мы все время говорили о том, что мы же Ирия, там и другие, мы сейчас знаем, сколько они украли, да. Народ должен, вот я почему еще хочу сказать, народ должен не молчать. Товарищ вот живет в Германии, и он говорит, слушай, у нас не, если вдруг кто-то что, у нас сразу люди поднимаются и начинают шуметь. И там вот эта обратная связь руководителей там страны і так далі она сразу же они чувствуют, потому що на виборах получат этот саме ну там менше все таки в зависимости от денег там і так далі вот. Гражданское общество вот путь победи корупції і прозрачні все вот эти, значит, наши финансовые фінансові тендеры там і тому подобное. Дякую, що завітали до нас в студію а ми йдемо на коротку перерву на рекламу залишайтеся з нами в нашій студії був віктор леонідович семенюк